В общем, место скрипа найдено. Это вот здесь. Непонятно от чего. Точнее, понятно, вот конкретно верхняя полка, а заднее лобовое у нас так перетирается, и такой скрип образуется, когда машина в движении, когда как-то она перекатывается, движется по неровностям. То все это барахло отсюда уберем. Сиденье. В общем, чтобы вот эту полку тряпичную целиком снять, нам нужно что? Вот они клипсы. 4 здесь, 2 посередине. Их выдернуть. Вот эту выдернуть. Тоже она на клипсах. И вот здесь она держится саморезом. Вот. И, соответственно, с той стороны тоже. И тогда мы сможем полностью вот эту полку снять. А там видно будет уже, что с ней сделать. Может, как-то засунуть ее нормально. Может, как-то она уложена была неправильно уже. Или еще что-то. Не знаю, почему она начала перетираться. Не с самого начала это было. Вот теперь. Ну, посмотрим, что можно сделать. Будем разбирать. Не забываем также отсоединить стоп-сигнал, который у нас находится непосредственно на полке. Клипсы я буду выдирать вот таким инструментом. Я о нем уже как-то говорил в одном из своих видео. Покупал его на AliExpress, я не помню там. Ну, в районе до 100 рублей за 4 таких предмета. Жесткий такой пластик. Просто поддевается. И все, у нас клипс вылетает. Она все нормально, целехонькая, то есть ничего с ней не случилось. Опытным путем выяснилось, что у нас саму полку еще держат вот здесь крюки вот этого вот, этой рамки. И если на них просто вот так надавить, они сходят. То же самое было сделано и с этой стороны. И полку можно, в принципе, снять, уже не снимая карты вот эти. Но я так подозреваю, что их снимать и раскручивать вот здесь все равно придется. И вот здесь. Так как мы уже посадить их сами, конечно же, не сможем. И в любом случае это придется нам снимать. Здесь что-то такого скрипящего другого я не вижу. Вот у нас сама полка. Здесь даже есть какая-то шумоизоляция или еще что-то такое. Она на чем-то крепилась здесь, но это вообще никак здесь уже не клеится, не держится нисколько. А так достаточно толстое и добротное. Вот. Вот это место у нас хрустит. Не знаю почему. Оно и с этой стороны точно такое же, одинаковое. К херам собачьим отрезаем это и все. Никто, конечно же, резать ничего не будет, я пошутил. Вот эти как раз уголки, которые у нас издают такой противный скрип, я проклею вот таким вот материалом. Я не знаю, что это такое, какое-то говно. Я это покупал когда-то для чего-то. По-моему, я этим щиток приборов проклеивал. Но теперь и здесь, думаю, попробую. Резать, конечно же, я не хочу. Чтобы нам еще вот эту карту снять и убрать, нам понадобится, конечно же, отодрать вот эту резиночку немного. Так как вот здесь она держит. Вот так она снимается у нас просто. А вот здесь уже ее держит болт. И вот здесь тоже еще один такой. Поставил заднюю полочку на место. Сейчас сразу клипсами скреплю, чтобы никуда она не убежала у меня. Одну сторону полки я закрепил. Вторую часть сейчас, которая у нас еще не закреплена, я попробую
вообще без саморезов, без снятия вот этого всего. Просто вот эту карту насажу ее на полку, на отверстие вот эти. И снова закреплю. Без раскручивания вот этого самореза. Вот у нас карта не севшая. Просто я сейчас ослаблю резинку. Не буду раскручивать вот этот саморез. Сниму просто саму карту. Опа. Оп. Все поддается легко. Каждый клипс у нас прорезинен. Кто не знает, такие реношные клипсы с резинками. И сейчас мы будем полочку вставлять в крючки карты. Все делаю на ощупь, в принципе, вы там сможете, разберетесь. Ничего такого сложного нет. Сразу проверяем, полка села ли у нас. И резинку мы возвращаем на место. В общем, все собрано, нигде у нас ничего не отходит. Что с этой стороны, что с этой стороны. Я тут немного экспериментировал, вы видели. Но советую сразу, если хотите нормально снять, и чтобы потом не мучиться и одевать, то лучше, конечно же, отвернуть саморез, который вот этот держит у нас вот эту пластиковую деталь, обшивку. Под ним саморез, который держит вот эту карту. С двух сторон, разумеется. И потом уже только все отсоединять. А как я делал, как вы видели, одевать полку на карту, не откручивая саморез, вот здесь не отвинчивая, не освобождая его, ну, достаточно проблематично, надо на ощупь руками пробираться, но в принципе реально, и тогда вам только нужно вот эти 6 клипс отсоединить. Итак, с чего начинаем? Коротко. Отсоединяем 6 клипс, отворачиваем саморезы с двух сторон, здесь и вот здесь будет он, когда вот эту немного отогнете. Резинку отворачиваем. Также у плафона мы клемму выдергиваем, чтобы у нас не дернуть провода, конечно же. Все это на полке сидит. С клипса освобождаем вот эту карту. И с этой стороны, разумеется. И вот и все, у нас вся полка свободна. И мы уже можем делать с ней все, что захотим. Но много особо тут не сделаешь, если только у вас есть такой же скрип, как у меня. Или что еще тут можно сделать? Вы хотите сделать шумоизоляцию дополнительную. Вот для этого, да, может быть. Но сейчас все приберемся здесь, все задвинем. И поедем, прокатимся, посмотрим, помогло ли это или не помогло. По первым ощущениям, руками, если вот я давлю, никакого скрипа пока нет. Но посмотрим, как будет это в движении. Ну что хочу сказать, на совсем сильных таких ухабах, неровных дорогах, да, немного поскрипывания есть, но уже не так критично. То есть по нормальной дороге, на лежачих полицейских ничего этого нет и быть, надеюсь, не должно. В принципе, вообще не должно быть на абсолютно новой машине или двухгодовалой машине такого косяка. Надеюсь, кому-то это видео понравилось и было полезным. Всем пока, ребята!